Компания Клима представляет корпорацию Хайер. Это международная корпорация, которая занимает первое место в мире по объемам производства бытовой техники. Корпорация Хайер. Это еще инновационная компания, которая постоянно ведет работу над внедрением и разработкой новых технологий. В цендау есть специализированная башня испытательная, которой нет ни у кого другого. Вот более 130 метров, что позволяет Хайру не просто на теоретических каких-то моментах останавливаться а испытывать это уже в полевых условиях. Корпорация Хайер имеет более 10 тысяч патентов уже на сегодняшний день, что является, наверное, мировым лидером по внедрению таких вещей в рынок бытовой техники и в том числе и кондиционирования. В данном случае мы представляем мультизональные системы. Это система, которая позволяет более точно поддерживать климат в помещении с точностью до 0,5 градуса. Это первое. Во-вторых, если сравнивать с чиллером фанкойлом, то мы не имеем водяную часть на улице контура. То есть нет риска размораживания системы. Правило в тім, що Чернівці відносяться до історичного міста, і у нас за дуже багато будівель віднесено до історичної цінності ЮНЕСКО. Їх заставляють на сьогоднішній день знімати всі кондиціонери, які виступають на зовнішній фасад будинку. Того цікавить міні-ВРФ, ВРФ-системи, бо я думаю, що за цим майбутнє в системі кондиціювання. Дане оборудовання підходить. В основном для небольших коттеджей или зданий, ориентировочной площадью там, до 500 квадратных метров. В одну систему можно объединять различные типы внутренних блоков, что очень удобно. Модельный ряд внутренних блоков внутри зональной системы «Хайр» очень широкий. Насчитывает 17 типов размеров и по мощности от 2 до 28 киловатт, что является, наверное, наибольшим модельным рядом во всей э, линейке среди прочих производителей. Что интересно, у Хайра есть интересные модели, которых нет у других производителей. Например, канальные блоки серии Slim, которые имеют высоту корпуса всего лишь 175 мм. Это является очень важным моментом, особенно при подборе для дизайнеров. Также есть консольного типа внутренние блоки, напольного, настенного типа, кассетного, канальных блоков и так далее. Кассетные блоки больше подходят, скорее всего, для офисных помещений, либо каких-то общественных, актовых залов, приемных и так далее. Канальные блоки подходят практически под любой объект, где есть возможность понижать потолок на определенную высоту. Внутренний блок настенного типа особенно будет интересен дизайнерам. Почему? Потому что имеет идеально белый цвет, раз. Во-вторых, он лаконичный, красивый, элегантный, не бросается в глаза. То есть он будет вливаться в интерьер так, чтобы всем понравился. Данный тип блоков напольный подходит там, где либо нет возможности установить его на той же стене, на потолке, либо еще где-либо. То есть, по сути, его можно поставить под окно, в том числе, как и батарею, и она будет вам работать на обогрев очень удачно. Также каждый внутренний блок можно комплектовать различным типом пультов управления, инфракрасными, так, на стенами нескольких типов, в том числе и централизованными контроллерами техника высокого уровня, которая уже завоевала мировое доверие. И, в принципе, я думаю, что украинский потребитель должным образом оценит эту технику и полюбит ее. Очень интересен бренд «Хайер». Прошлый год, в принципе, полностью проработали очень много объектов именно по «Хайеру». По вентиляции это вегер и майкон тоже работали покупали в принципе заказчики довольны